Ваш ребенок кашляет, но педиатр послушал и говорит, что все чисто. Почти наверняка этот кашель связан с постназальным затеком. Слизь может стекать либо из-за воспаленных аденоидов, либо из-за воспаленных пазух. И по интенсивности этот кашель может быть абсолютно любым. От ненавязчивого до приступообразного, вплоть до рвоты. Он может быть как сухим, так и влажным. И как же с ним бороться? Никакие ингаляции вам в этом случае не помогут. Сиропы от кашля также не нужны. Помочь может обычный мед. Он смазывает заднюю стенку глотки, уменьшая ее раздражение и кашель. Это подтверждают крупные международные исследования. Напоминаю, что мед разрешен детям с года жизни.